Друзья, сегодня поговорим на такие темы. Подтверждение дипломов в Испании, оседлость и работа в Испании, зарплаты в Испании, стоит ли покупать недвижимость у банков в кредит. Всем привет, меня зовут Алекс, вы на канале «Кому что в Испании». Здесь вы задаете ваши вопросы в комментариях, мы разговариваем про Испанию, я вам рассказываю все, что знаю, и то же самое я прошу от наших гостей, наших профессионалов, специалистов, которые учились в Испании, которые получили образование в Испании, университет в Испании. Это адвокат. Сегодня на ваши вопросы отвечает юрист, адвокат из города Аликанте Марьяно Виноградов. Пожалуйста, задавайте ваши вопросы в комментариях, если они касаются какой-то юридической темы, такой специализированной темы. Если нет, подписывайтесь на канал, на новый канал. Вы увидите ссылку в комментариях, в описании к видео. Я там провожу прямые эфиры. В прямом эфире вы зададите мне какой-то бытовой вопрос, мы поговорим, и я вам расскажу все, что знаю. Что-то накопил за 20 лет проживания в Испании. С удовольствием. Марьяна, добрый вечер. Добрый вечер. Спасибо за сегодняшний вечер. Такие вот вопросы сегодня задали. Светлана Стефурак. Добрый день, Алекс. Меня зовут Светлана Стефурак. И у меня такой вопрос. 3 года назад мы переехали из Украины в Испанию. Живем в Барселоне. Дочери в 2017 году исполнилось 15 лет. Она закончила в Украине 9 классов. И продолжала учиться в Барселоне, в международной украинской школе такой-то, где и получила по окончании аттестат в 2019 году. Параллельно, чтобы учить язык и не сидеть дома, Диана ходила в испанскую школу, в ЭСО, Да. в котором ее оставили на 2-й год из-за каталанского. Не знаю, зачем эти каталанские вот учить действительно, что здесь валенсианский заставляют. Вот это у политиков свои вот эти штуки издеваются над людьми. Мы подали документы на homologación и поступили на Grado Superior, где и учимся 2-й год. И вот нам отказывают в homologación. Они не понимают, как можно учиться в 2 школах. А я не понимаю, где это запрещено. Подскажите, что мне делать? Какая есть высшая инстанция? Может быть, в другую автономию прописаться и заново подать документы. Она же 2-й год учится в платном колледже. Спасибо. Вот что делать человеку? Ну, я не совсем понимаю. В принципе, не запрещено, конечно. Вы можете учиться все, что хотите в Испании. Я должен посмотреть там отказ, причина, потому что это ненормально. Поскольку... Они в письме в отказе о homologación пишут же почему, да? Причину. Ну, конечно, должно там написано. Да, я тоже не понимаю, почему отказали. Не запрещено, можно учиться все, что хочешь. 3 и 4. Под видео есть ссылка чтобы пообщаться с Марьяной уже лично, если вы хотите, ему пришлете вот какие-то документы, какие-то фотокопии и уже... Да, потому что... Так ответить. Ну, в принципе, по закону, конечно, можно учиться во всех учреждениях, и если... Да, чем больше, тем лучше для вас. Никто не может запретить. Значит, homologación это почему-то они не хотят, какая-то есть причина. Лавида Дульсе. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, если по оседлости, можно ли устроиться на работу? Возьмут? Заранее спасибо за ответ. По оседлости, когда уже проживаешь 3 года в Испании, ты только можешь легализоваться, если имеешь контракт на работу или достаточно денежных средств. Значит, нужно деньги или контракт, чтобы после 3 года, а не раньше, проживание нелегально в Испании. Просто по оседлости, чтобы вы получили эти документы еще, вам нужно выполнить какие-то условия. Вот условия такие: либо у вас есть деньги там где-то, и вы можете позволить себе жить не работая, либо вы планируете, вы осели в Испании, оседлость, все время я это путаю. И если вы здесь осели и хотите жить и работать, на что-то должны жить, вы должны предоставить контракт на работу, где вы будете работать. Только тогда вам дадут документы, резиденцию. Да. Вот, да, или тоже возможно, в принципе, даже открыть свою компанию, или ИП как автоному. Но опять надо там предоставить кучу документов и бизнес-план.
знаете, не только можно легализоваться через контракт на компанию, можно тоже самостоятельно, в принципе, тоже можно так легализоваться. Друзья, мы находимся в Алтея-Хиллз. Это Коста-Бланка, побережье Коста-Бланка. Хочу сделать сегодня обзор продажи этого дома. Вы сами скажете, это прекрасный дом или не прекрасный, о вкусах не спорят. Я скажу мое личное мнение, насколько мне понравилась постройка, соседи, там, местоположение. Сразу скажу, это дом, чтобы не забыть мне, 450 метров квадратных, 2 этажа, плюс нижний еще один этаж, как минус первый этаж. Там уже сделаны подводки для сауны и для закрытого бассейна. То есть там осталось отделочная работа сделать. Гараж на 3 машины. И самая главная цена 1 250 000. Я ничего не продаю, чтобы вы понимали, что я никакой не риэлтор, никогда не стану риэлтором, не хочу, мне не нравится это. Я хочу просто, чтобы вы понимали, за какие деньги, что можно купить в Испании на побережье Коста-Бланка. Я делаю обзоры и ничего не продаю. И поставим точку. Вы просто скажете ваше мнение в комментариях, понравилось, не понравилось, стоит ли этот дом этих денег, лично ваше мнение. Я скажу лично мое мнение, минусы и плюсы, как обычно. Пойдемте. Сразу вот я хочу сказать про плюсы. Плюс в том, что сейчас в Испании цены падают, и вообще аналитики говорят о том, что еще где-то вот до середины, до конца 2001 года цены будут продолжать немножко падать. И, естественно, в момент падения, те, кто понимает в инвестициях, как раз нужно ловить тот момент, когда вот падают цены. Это самый удобный момент для вложения денег. Это один плюс. Второй плюс в том, что если человек хочет вот золотую визу, получить вид на жительство в Испании, получить визу инвестора, как раз это сумма для этого дома. Итак, это из плюсов, я сказал. Сразу скажу из минусов. Когда поднимаешься, здесь такой подъем вот до этого дома, он такой немножко крутоватый, и пешком, конечно, будет сложно. Да? Ну, не знаю вообще, ходит ли здесь кто-то пешком. Вообще я сомневаюсь, потому что, кстати, до пляжа здесь 1,5 километра, и до Алтеи, до самого города Алтеи 5 километров. Ну, это буквально на машине, это буквально 10-15 минут. Итак, гараж, бассейн, вот приходит здесь. Но здесь хорошо, я вижу, что здесь соседей нет. То есть вокруг, вот получается, есть дома, да, напротив, но как бы соседи на тебя не будут смотреть, когда ты купаешься. Вот это плюс. Здесь вот у них делают они барбакоа и прекрасный вид на горы. То есть это, конечно, огромный плюс на горы. Мне лично горы нравятся, но вида на море здесь нет. Я пока не вижу. Пойдемте посмотрим. Есть терраса там застекленная. Да, ну сразу пойдемте в дом заходим. Итак, это как прихожая, первый этаж. Ну вот такая здесь мебель, такая она, я личное свое мнение скажу, на мой взгляд, немножко вычурно, да. Но с другой стороны, если кому-то, людям нравится, кто здесь жил и кто здесь продает этот дом, нравится такое вот все в завитушках, то отлично. Значит, заходим в прихожую здесь, из прихожей попадаем в зал. Зал, можно сказать, вот самое адекватное слово, это шикарный зал. Такая здесь мрамор, здесь просто самые лучшие материалы, мне так кажется, потому что выглядит очень богато, да? Все вот это и мебель, и вот это все, это, конечно, шикарно, что говорить. Но это тоже, опять, я говорю на любителя. Возможно, вот мне нравится минимализм. Здесь это просто противоположность минимализма. И выходит на застекленную террасу. Брюки превращаются в элегантные шорты. Не открывается. Ну ладно. В общем, там вот это застекленная терраса и с видом на горы, на вот эту вот гору Алтеи. Вадим Дюжий. Какая примерно зарплата у фельдшера в Испании?
У фельдшера в Испании между 25 тысяч и 30 тысяч евро в год. Обычно немножко в частных и в государственных учреждениях она немножко разная, но приблизительно вот в месяц 1800 где-то так, Да. приблизительно Да. получается у фельдшера. Ну, я работал, я меньше получал. Да, но это было Давно. сколько? Давно, много лет назад. Люди, покупайте квартиру в квартиры у банка, если в кредит. Если не сможете оплатить кредит, просто отдадите банку и все. Ну, это такая реплика, поэтому я ее выделил. Я просто хочу сказать, что не так все просто. Если вам банк дает кредит, что не просто, далеко не просто, тем более сейчас, банк не хочет забирать потом обратно у вас квартиру. Он не хочет, чтобы так получилось, что вы пожили в этой квартире, заплатили там меньшие деньги, чем вы платите за аренду, и просто так отдали, когда вам заблагорассудится. Вы останетесь в проигрыше. Банк вас заставит заплатить какой-то взнос первый, который вы, если так сделаете, вы потеряете. То есть Да. это не так все просто. Вот пришел в банк, раньше, может быть, было так попроще. Пришел в банк, хочу, давай, какую, бери, и на машину еще в кредит бери. Сейчас уже не И так. банк требует кредит, потому что он писал, что отдадите квартиру. Если квартира падала в стоимости и стоит меньше, чем кредит, банк будет потом заниматься взысканием другие ваши имущества. Да, потом это последствия будут. Это самое минимальное, вы попадете в черный список, и этот долг повисит на вас, да? И они будут везде стараться с вас взять. Вы не сможете открыть счет, вы не сможете получить какие-то переводы, сделать переводы. Все, банк слизывать с ваших счетов будет. Да. Поэтому проблем достаточно будет. Будут, да. Не все так просто. С зала выходим, что тут у нас? Это на второй этаж, мы туда потом поднимемся. Кухня. Кухня небольшая, но в таком же стиле, как в богемном, да? Богемный, хороший, придумал я стиль. Значит, вид тоже на горы и на бассейн. Дальше тут, тут вообще тут все такое вот зеркальное. Это что такое? Это не открывается? Нет. Кладовка и туалет. Спальня. Значит, тут санузел свой, конечно, душевая. И такая, я так понимаю, это гостевая, да? Наверное, гостевая. Вот. Вида здесь вообще нету. Он, наверное, не совсем нужен. По-разному бывает, кому как. Такая вот. Кладовка, вот здесь вот нагревание, стиральная машина, еще одна спальня. Вот, еще одна спальня. Но вот здесь уже побольше света, она вот как раз выходит сюда куда она выходит? Там бассейн, да, вот с этой стороны бассейн. Все как-то закрыто здесь. Вот. Ой, как мягко. Вот. В общем, все в таком вот стиле. Да? Что есть. Дальше. Так, значит, посмотрели, здесь кухня, зал, терраса застекленная, 2 спальни, 2 туалета, кладовка, подсобное помещение. И поднимаемся на 2-й этаж, посмотрим, что здесь. Это тоже санузел, тут душевая, обычная ванная. Вот такое все. Так, это кабинет. Вот так вот. Здесь ставите компьютер. Здесь везде видеонаблюдение, смотреть за своими домочадцами. Правильно они пережевывают кофе или нет.
И вот волка мы убили, волка повесили. Так, а здесь куда? А здесь терраса, она... А вот сюда мы не выходили, по-моему. Как-то она странно открывается, снизу открывается как-то. Что-то, может, я неправильно делаю? Да, ну, встроенные шкафы. Как сюда выйти? И детская комната такая, вот уютно. Для детей прям самое то, мне кажется. Для ребенка очень уютно и нормально. Ему тут и телевизор, и вот такая кровать уютненькая, хорошо. Дальше. Так, и последняя комната какая у нас, это спальня хозяйская. Хозяйская спальня. Мулен Руж. С видом тоже на горы. Спальня, это самое, ванная с джакузи. Здесь переодеваться. Телевизор. Что здесь у нас есть? Вы не забывайте, напишите ваши комментарии. Я говорю мое мнение, вы скажете свое мнение, да? Вот. Спальня – это для хозяев. У меня такое впечатление, что это, как знаете, как я читал такая книга «Молодые годы короля Генриха IV». И там везде вот у королей в те времена были такие колышущиеся занавески, из-за которых выходили там какие-то отравители. Или друг друга они там, короли, травили и убивали. У меня такое вот впечатление, что это в те годы что-то такое. В общем, не буду я ложиться. Вот, значит, это хозяйская спальня, и выходим на террасу. Итак, вот терраса из спальни, мы вышли, мы проснулись, и выходим на террасу с таким шикарным просто видом. Мне очень нравится. Здесь, знаете, хорошо, здесь огромный плюс, вот для меня огромный плюс, что здесь, вот здесь такая ложбинка, да, и здесь никогда не построит никто. Вот перед носом какой-нибудь там богатый человек приедет и вдруг такой построить пятиэтажный дом. Такого не произойдет, потому что вот здесь такая ложбинка, и здесь вот как будто специально вот это вот для вас такой театральный вид. Закрытая терраса вот на первом этаже. Здесь сразу выход из зала. Вот. Ну, конечно, вот эти все, я считаю, что вот это обязательно надо делать. Вот в Испании терраса — это очень важный такой элемент, потому что вот я знаю, что когда сдают, например, квартиры, да, при сдаче квартиры, если вы покупаете, кстати говоря, вот, квартиру, обязательно смотрите, чтобы была терраса, если вы ее хотите сдавать, потому что вот не хотят люди снимать какую-то квартиру без террасы. Да? Вот, ну, это очень важно, потому что туристы все хотят сидеть, и если особенно есть какой-то здесь вот такой-то вид на горы, очень приятно на это смотреть, успокаивает. Мне очень нравится, когда на горы смотреть. Вот. Ну, правда, из минусов какая-то она терраса получается угловая, я не знаю, почему так построили, как-то она углом, да? Но, с другой стороны, если вот это же стекла открываются, открыть стекла, это как бы незаметно будет. Вот. И сразу можно заходить в салон, такой в зал. Так, вот здесь еще одна терраса получается, такая скрытая. Да? Небольшая терраса, вот они ее накрыли. Здесь тоже достаточно уютно, если, я думаю, здесь что-нибудь посадить, чтобы вот как-то закрыть, чтобы здесь росло что-то. И вот, ну, в принципе, здесь и ничего не мешает. Тоже нормально. Вот, и спускаемся, еще, получается, одна терраса, и она, наверное, как для, может быть, если так
пофантазировать для людей, если вот эта вот сауна, она закрытая сауна и с бассейном закрытым, и можно все-таки выйти на улицу. Вот, ну это надо заканчивать, потому что здесь просто начато и остановлено, не знаю почему. А так вообще, конечно, из закрытого бассейна такой красивый вид, вот как из верхней террасы. Вот бассейн хороший, видишь, как они хорошо сделали. Представляете, если его закончили. Ну, почему не закончили? Какие плюсы, какие минусы. Да? Смотрите, есть свои плюсы, здесь свои минусы. Выбирайте соседей. Соседи здесь, сами понимаете, хорошие, добропорядочные. До всяких этих магазинов и супермаркетов недалеко. В Алтее достаточно крупный городок. До моря недалеко, до пляжа недалеко. В то же время вы в уединении здесь, ну, в таком относительном уединении. Можно получить визу инвестора. Не знаю, почему не достроили сауну, потому что сауна была бы прям, это такая изюминка этого дома была бы. Чуть-чуть побольше надо было денег немножко вложить и уже достроенную, так как там хоть и подведено, все вот эти коммуникации подведены, но надо закончить. Все-таки незаконченное это не так смотрится, но идея очень хорошая. Сделать сауну, так вот приглашать гостей, попариться. Я думаю, для русских людей это важно, иметь сауну и именно с закрытым бассейном. Друзья, на сегодня вот все вопросы, на которые отвечал Марьяна, которые вы задали в комментариях. Не забывайте подписываться на канал, задавайте ваши вопросы в комментариях, смотрите, чтобы они не повторялись, чтобы не отвечать на одни и те же вопросы, и чтобы я не путался. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать оповещения о новых видео. Подписывайтесь на новый канал со стримами, где я буду делать прямые эфиры и буду отвечать на ваши вопросы. Марьяна, большое спасибо за сегодняшний вечер. Пожалуйста. Всем пока, хорошего настроения у вас. Обязательно все получится.